Всем привет! С вами Александр Шапуров, агентство недвижимости «Форс». Сегодня мы с вами находимся в Дагомысе на улице Армавирской. Здесь выставлена на продажу стоимость этого дома 10 миллионов рублей. Площадь дома 170 квадратных метров. Подключено электричество, центральная вода, канализация, газ идет по границе. Прошу обратить внимание, в шаговой доступности 82-я школа. Все здесь буквально рядышком. Вниз спускаетесь, буквально 70 метров и остановка. Хорошие виды из окна, что немаловажно. Также у этого дома есть эксплуатируемая кровля. Также можно сделать, там будет 3-й этаж. Сейчас мы с вами пройдем в дом, а потом посмотрим участок.
Дорогие друзья, давайте подведем итог. Дом мне понравился. Конечно, здесь нужны вложения, чтобы навести порядок. Кому-то надо будет, может, ставить пластиковые окна, кто-то, ну, конечно же, надо будет дом покрасить, сделать короедом или обложить кирпичом. Соответственно, есть возможность сделать третий этаж. Также я хочу обратить внимание, что здесь рядышком, вот здесь вот, можно просто, ну, 2 соточки, так скажем, себе позаимствовать, ну, договориться, взять в аренду, потому что под строительство их уже никому не продадут однозначно. Это очень удобно. И еще раз хочу, чтобы вы посмотрели и послушали. Все-таки здесь такой чистый воздух, ну, прям вот дышишь и вообще в Сочи чистый воздух, ну, а здесь просто шикарно. Запах просто непередаваемый, не знаю, как вам это описать. Ну, соответственно, участок не очень ровный, ну, опорные стенки сделаны, поэтому интересно. Также здесь можно будет сделать, я думаю, купель. Лично я бы сделал купель, и можно было в прохладной водичке мыться. Ну, и небольшую баньку можно было воткнуть такую, ну, 3 на 3 из бревен. Поэтому хорошо, мне понравилось. Еще раз напомню, стоимость дома 10 миллионов рублей, 170 квадратных метров. В принципе, подъезд здесь отличный, все рядышком. Подписывайтесь на мой канал, звоните, пишите. Буду рад помочь приобрести этот вам дом. Ну и также и другие дома. Всем пока, хорошего дня или хорошего вечера. До встречи, удачи!